тянет меня в эту светлую даль, в те места, где родился отец. Вновь везу я прабабушке белую шаль. Собралась, наконец, снова ели приветствуют, стоя меня, и в поклоне березы стоят. Значит, на сеновале просплю я 3 дня, на рыбалке 3 ночи подряд. Наброжусь по лесам, где такие найдешь, птичьих песен в душе накоплю, и отступят потери, тревоги, ложь, та, которую век не терплю. Наболтаюсь с бабуськами, кладезь страны в их сердцах, и у каждой своя небывалая тайна прекрасной весны. Все расскажу, вины не тая, но любуюсь сиянием радостных глаз, как похожи отец и она. Обниму, поцелую старушку не раз, не уедет хоть вечность одна. То блины, то оладьи поставит на стол со сметаной и с творогом. Ну, на мыло, воскликнет, сверкает мой пол, а сама снова в погреб бегом. Суетится, торопится, точно отец, а во мне замирает душа, как услышу ее. Дождалась, наконец. Ах, как правнучка ты хороша!